Здрасте, с вами Даня Крастер, и сегодня мы будем делать холодный камин. Я буду делать его из того, что у меня завалялось в мастерской, не юзая какие-то специальные материалы. Чистый экспромт. Для начала надо определиться с высотой подставки. У меня остались куски бочек после постройки голема, и ща надо понять, какой высоты подставку заюзать. На макетной плате уже собрана часть электроники, которая питает мигающие светодиоды через полевые транзисторы. Также через повышающую плату запитан генератор тумана. У него есть своя высота, плюс сантиметра 3-4 воды должно быть над ним, чтобы туман вырабатывался четенько. Давайте закинем его в кружку и посмотрим, как он себя там будет чувствовать. Бурлит себе там. Мощность можно отрегулировать подстроечным резистором на повышающей плате. Главное не переборщить, он работает от 24 вольт. Также на плате запитан пиздючный кулер, его мощность также можно регулировать хоть тем же шимом через полевик. В начале проекта я предлагал именно его, как устройство подачи дыма, но об этом попозже. Пар можно подсветить желтыми светодиодами, чтобы создать эффект пламени. А ныкать мы будем все вот в этот кусок бочки. Побольше. Верх я хочу закрыть небольшим слоем эпоксидки, создать ощущение того, что бочка полная какой-то шняги, и из нее даже немного выпирает. Эта эпоксидка уже год лежит на полке, это образцы эпоксидки, которыми я заливал стол с диорамой. Наконец-то подвернулся годный проект, чтобы их применить. Выпиливать верхушку я буду на ленточно-пильном станке, выставив стол под углом. Пилится эпоксидка хорошо, а вот стружка, которая набирает статику, это полный пиздец. Она разлетается и липнет вообще ко всему. Полдня потом убираешься после этих DIY, как говорится. Немного не влезает, сама бочка кривая, поэтому подгоним, отпилив еще кусман. О, теперь ништяк залазит. Вынимаем ее и теперь будем создавать форму долбленой породы. По задумке я хочу сделать кострище из каменного угля, ну или типа того. Сверху будут гореть кристаллы, а лежать будут вот на этом куске, который надо обстучать со всех сторон. Эпоксидка однородная и скалывается на удивление дико податливо. То бишь величину скола можно контролировать наклоном инструмента. Эта хуевина у меня в руке называется зубило. Оно острое и юзается для рубки металла, наметки, там царапания и так далее. В итоге скололи все ребро, от чего образуются вот такие ошметки. Их тоже можно засейвить и использовать потом как имитацию стекол или в каком-нибудь другом художественном проекте. Теперь надо раздербанить плоскость, делаем меньший угол и проходимся по всей поверхности. В итоге у нас получается что-то типа обсидиана, я хуй знает. Ну, выглядит прикольно. Теперь будем дырень сверлить. Сверлом Форснера максимального диаметра, который у меня есть. Лучше бы, конечно, коронкой, чтобы не разматывать толщу эпоксидки по всем поверхностям рядом со сверлилкой. Но я подумал, что выход стружки у корончатого сверла такой себе и будет только дольше. Ща надо выбрать материал в середине, через это место будет валить пар. Теперь переходим к покраске, самая, наверное, объемная часть работы в этом проекте. Я буду задувать сначала желтым ближе к центру, потом оранжевым, а потом красным, чтобы имитировать раскаленные угли. Саму подставку в итоге я решил не подсвечивать, но ничего не мешает ей клево выглядеть, когда агрегат не включен. Фигачим с расстояния, мягко напыляя, пытаясь создать градиент. Именно пытаясь, потому что маляр и художник я такой себе. Вообще с аэрографом работать приятно, когда ты не прочищаешь его 3 часа перед началом. После покраски подставки переходим к выпиливанию камней. Кусок эпоксидки побольше и ёбаная туча опилок повсюду. Классно. Нравится. Распускаем на брикеты и выпиливаем многоугольники неправильной формы, у которых теперь можно спилить углы, чтобы добавить граней и сделать их более похожими на минералы. Волшебный костер будет с дохуя магическими раскаленными кристаллами. По-моему, то, что нужно. Дальше можно отшлифовать грани до ровной матовой поверхности, но я оставлю следы от пилы, добавить фактуры, чё бы нет. Новый год, блин, такой праздник, что все, как правило, дарят какую-то хренотень.
Так что камин — это, пожалуй, тот подарок, который я хотел бы себе. Наварю себе какого-нибудь теплого пойла, запрыгну в шерстяные носочки и буду сидеть чилить. Эгоист проклятый, а как же близкие? Если ты не сделаешь им подарки, знаешь, на кого все это свалится? На меня. Сделай им подарки сам. Чё ты как этот, как Гринч? А это разве не твоя работа всем подарки дарить? Ты меня моей работой не тыркай, умник. Зверенаклонитель где? Ты забыл, что дарить подарки гораздо приятнее, чем их получать? О, да это же Конева. Все знают, что получать подарки круче. Подарок, значит, хочешь? Вот тебе подгон от кэшбэк-сервиса EPN. У них всегда высокий процент кэшбэка, а сейчас, поскольку они отмечают свое пятилетие, то он еще и дополнительно повышенный. Так что сможешь затариться подарками по полной программе. Помимо всего прочего, кэшбэк от EPN суммируется с кэшбэками банковских карт и акциями магазинов, а их, между прочим, порядка 1000 штук. Можешь получать его не только с покупок в интернете, но и билетов, и страховки, и дофига чего еще. Кэшбэк — это, конечно, круто, но, как по мне, так подарок — это что-то более конкретное. Плойка 4, например. Будет тебе и плойка. В честь своего пятилетия EPN устраивает розыгрыш призов, там целых 5 PlayStation 4 Pro, 5 Apple Watch 4 поколения и 5 iPhone XR. Денежные призы и еще куча всяких подарков. И знаешь, где все это взять? Ясен пень. Переходите по ссылке в описании и пользуйтесь кэшбэк-сервисом EPN. Как-то вот так теперь это выглядит. На этом этапе можно остановиться, вставить подсветку и будет нечестный ночник. Из-за прозрачной эпоксидки его можно заставить гореть любым цветом. Но я буду делать камни, поэтому каждый камень надо покрасить согласно цветам коления. В середине желтый, потом оранжевый, красный и жопу каждого камня я залью плотным черным. Снаружи они не должны светиться, иначе не будет ощущения раскаленности в центре. Камни прокрашены нужными цветами, теперь переходим к черному. Подставка по бокам тоже будет черной, ибо огонь горит только в центре. Тут я мальца не рассчитал с подачей краски, черный цвет в центре нам не нужен, благо его можно по бырику удалить. Теперь надо покрасить сами кристаллы, создавая лайтовые переходы от красного к черному. Что-то мне подсказывает, что слой от аэрографа будет пропускать свет, поэтому сейчас можно залепить камни малярным скотчем и пройтись обычной краской из банки. Можно было, конечно, юзать грунтовый слой, чтобы избежать просветов, только вот грунтовка кончилась, ну да и хуй бы с ней. Заливаем все грани плотным слоем, ждем пока высохнет и можно снимать малярку. Образовалась жесткая граница цветов, это дело надо устранить аэрографом, создав какой-никакой градиент. На этом этапе хорошо проверять каждый камень на просвет. Цвета сильно меняются и в целом очень хорошо видно, как поведет себя черный. Сверлим бочку. Заколачиваем верхний слой. И выкладываем камни. Я хотел добавить центральный камень, но через него херово выходит пара, и в итоге я от него отказался. Вот так мерцает светодиод. Ему заданы рандомные значения вольтажа. В некоторых каминах юзают специальные каминные лампочки, но ардуйня из любого светодиода может сделать прикольную мерцающую начинку для камина. Подкладываем под камень полоску светодиодов, и он уже тлеет. А если направить желтый свет от светодиода, то вообще раскаляется. То, что нужно. На подставке отметим место крепления полоски светодиодов. От полосы можно отрезать 6 фрагментов, или сегментов, в месте, где нарисованы ножницы. Затем следует невероятно увлекательный процесс припаивания лапши ко всем этим фрагментам, или сегментам.
Сверлим подставку насквозь, чтобы увести провода вниз, и выставляем каждую полоску на свое место, под каждый камень. Также в центр приклеим желтые светодиоды, которые направим в центр пламени. Здесь будет хуево гора пара, поэтому хорошо бы, чтобы светодиоды были влагозащищенные, как вот эти. Камни по 3 штуки я подключу к разным выходам полевых транзисторов, чтобы они рандомно мерцали по 3 штуки. И 2 желтых светодиода также к отдельному транзистору. Выставляем вентилятор и накрываем этим мракобесием кружку с туманом. Горит и мерцает. Какая круть. Вот только огонь на огонь не похож. Похож на пар от сырого костра. Собственно, вот почему я решил отказаться от вентилятора. Он создает турбулентный поток, который, как уж ни подсвети, на медленное жаркое пламя не похож. Чтобы сделать пламя пламенем, будем поднимать пар восходящим потоком горячего воздуха. Заодно и подсветим его. Для этого понадобится галогенная лампа, такие юзают в покупных каминах. Только вот с желтым фильтром. Я его сделаю, тупо напылив желтую краску на саму галогенку. Теперь свет от нее будет желтым. Также нам нужен резервуар для воды. Вот этот стакан старше меня, и когда его сверлишь, он пахнет бабка хатой. Но пластик, конечно, дико живучий. Теперь к нему надо приклеить вот такую конструкцию из 2 труб. Попытка сделать их из ПВХ обернулась стеканием оного в галогенку. Поэтому only металл. Ну и термоклей, конечно же, куда без него. Прикручиваем цоколь галогенки к подставке, вставляем лампу, не забываем про кожух, и в итоге получаем пар, похожий на дым от костра. Вот теперь его надо подсветить правильно, и посмотрим, что из этого выйдет. В процессе работы лампа раскочегаривается, и пара становится больше. Крепим всю чудо-конструкцию внутрь бочки, и осталось просверлить канал для заправки водой. Заправляем чудо-агрегат живительной влагой, и можно вернуть на место раскаленные камешки. Вот что получилось в итоге. Стилизованная подставка с грубыми горящими булыжниками. Достаточно ли ты, сука, суров, чтобы сжечь костер из каменного угля? Светятся они так, как и задумывалось, имитируя раскаленные цвета. От белого к желтому, затем оранжевый и красный. Залипалово. Даже огонь похож на огонь. В принципе, можно заюзать любые цвета, сделать синий костер с прозрачными кристаллами, или сделать слепок настоящих дров и имитировать их тление и горение, так же, как сделано в каминах из магаза. Все на усмотрение больного автора. Штука в итоге получилась клевая, дает плюс 300 к ламповости в твоем логове. Такие вот дела. Любую дичь можно сделать своими руками, а я покажу как. В описании вы также найдете ссылки на скетч для Arduino и схему подключения этого аппарата. Ставь лайк, если зашло, и подписывайся на канал. Я пока что не все DIY снял. В любом случае, спасибо за просмотр, с вами был Даня Крастер. Пока.